Всем привет! Вы на канале Белуга 30... Ой, Зек 31. Сегодня мы будем проходить метель. Вторая часть будет про... Так, тут. Про девочку. Какую-то девочку. Какую-то? Так. Быстрее. Повернул. Оп. Так, вот сюда, оп. Вот все. Все. Ой-ой-ой. Так, а зачем здесь дырка вот это сделана? Интересно. Я опять это закрыл. Я не закрыла. Ты думал, я не замечу открытый ящик? Ой. Так, ну ладно. Я быстренько пройдем. Ё-моё, ё-моё, о май гад. Да что за фигня? Поставлю цензуру. Если еще проиграю, все, я не смогу. Так, открыто. Так, что мне сейчас надо? Мне надо открыть дверь. Так. Ну. 9, 7, 1, 5. Так, дверь открыть. Вот так все. Так, шкафчики. Так, все, нет ничего. Так, а может здесь что-то есть? Нет. Ну бы сейчас кусачки. Кстати, напишите в комментариях, сколько у вас рыбок. Блин, я боюсь, что не успеем, может мне еще надо закрыть. Так вот. Ну все закрыто. Не, я бы успел по лебасу. Не, ну я все закрыл. Так, ну давай. Да, показалось. Вот так вот теперь. Так, опять открываем. Следующее видео будет про скулбой. Так, вот так. Для чего нужен? Все, я хотел спросить, для чего нужен лом. Так вот. Погнали. Так. Ну, так все, лом есть. Ой, это кирка. Не лом, что я вас кручу. Ну, с Богом. Ничего нету. Ой, я тупой, что я делаю? Так, ну ладно. Наконец-таки.
Ну все, теперь мы... у нас же нет этой палки. Ну ладно. Палку где-то найдем, будем искать прям зрительно, прям тщательно в каждый шкафчик. А может на шкафчике? Так, всё, давайте отсюда. Вот так. А, черт, это палка там. И вот на шкафчике. Что это? А может она здесь? Просто я не вижу, просто я слепой. Вот. Ну, все, у меня все есть теперь просто. Значит, закрывать, включать, диск включить, все. Так вот туда мы должны пробраться. Давай, давай, быстрее. Так, давай, все. Еще как должно там. Он так медленно делает, движется. Ну. Давай, всё. Так, давай. Я тебе скажу, где я. Потому что я не черт, а ты черт. Так, значит, первая цифра 5. Собачка. Я кусаю. Ну, так. Не, ну я это знаю, эту цифру, наверное. 5 погнали. Если открыть. А. Закрыл дверь. Погнали. Так, 5-3. 5-3. И здесь должно рыбком. А не, я забрал. Ну, 5-3-9. Все, погнали. Блин, я думаю, пройду. А, там же просто маску надо забрать. У меня маска есть. Так, ладно. Все, погнали. Так, ну да, я присяду. Ну все. Вообще отметка нужна, чтобы еще одну спасло. Ладно, рыбка. Почему тут сидит 5?